что же делать? Скучно. Ну, я хотел снять видик. Да. Жизнь котика. Эй, Валера, снять? Сейчас, Валера! Что? Снять видик про котика. Жизнь. Ну, конечно. Ну, конечно. Я даже ему растяжку купил. Надо... Что говорить? Понятно, понятно. Ладно, погнали. Начинаем. Кс-кс. Котик. Кс-кс-кс. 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 Быстренько одна новость. Быстренько одна новость. Я надеюсь, все не темно. Ладно. Вот так вот. Я знаю, прилагивает, а то чуть-чуть всякое лагает. Я попробую этого не делать. Так и в таких моментах. То я делаю на паузу. Он здесь не будет лагать. Быстренько вернемся к котику. А кстати, вы уже знаете, на каком он месте. Мяу. Кс-кс-кс-кс. Как реагирует? Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс. Котик. Кс-кс. Киса. Иди сюда. Ну, хорошенькая. Если признать, она милая. Ладно. Быстренько подлагает чуть-чуть. Идем обратно. Ты серьезно? Еще раз подлагает. Ладно, пусть дальше видео не лагает. Быстренько. Так, ну да, это видео посвящено лагам. Ладно. Если честно признать, это был фейл. Ждите следующего. Это фейл. Жок. Это все подлагивают. Тогда я ставлю на паузу. А то я не подготовился. Я не смогу, наверное, монтировать. Фейл. Ладно, попрощайся, котик. Это был первый фейл про твою жизнь. Первый фейл. Всем пока. Ладно, если я не плачу. Это фейл.